пришлось возвращаться домой ночью. На улице была метель, я шел и думал, как бы поскорее вернуться домой. Не хотелось в такую погоду находиться на улице. Нужно выбираться отсюда. Черт! Кто это там шумит? Нужно поскорее вернуться в клетку. Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки. А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Твою же мать! Кто это там шумит? А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Кто включил панель управления?
Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Твою же мать! Что это за шум? Давай, давай, быстрее! А ну живо открывай дверь. Ага! Где ты, черт возьми?